Много миллионов лет назад метеорит из вибраниума упал на африканскую землю. Когда наступил век человека, пришли в тот край 5 племен и нарекли его Вакандой. Племена враждовали, пока одному воину не явилась богиня Баст. Она указала ему на цветок в виде сердца. Цветок наделил его нечеловеческой силой. Тот воин стал королем и первой черной пантерой. Но признали его только 4 племени, а 5-е ушло в горы. Вибраниум даровал ваканцам техническую мощь, недоступную прочим народам. Чтобы сберечь вибраниум, ваканцы поклялись хранить свою тайну, скрываясь у всех на виду. 92 год. Где-то в Окленде два друга планируют ограбление. Вдруг к ним в квартиру стучатся 2 женщины с копьями. Войдя, они просят одного из мужчин доказать, что он один из них. Мужчина показывает татуировку на губе, назвав себя принцем Нджобу. Неожиданно появляется черная пантера. После приветствия король Тчака рассказывает, что к ним проник враг Улис Кло, который украл вибраниум. Король обвиняет принца в предательстве. Принц отрицает свое причастие, но его друг доказывает обратное, достав из сумки часть украденного вибраниума. Король просит Нджобу вернуться в Ваканду и покаяться в содеянном перед судом. Наши дни. После гибели короля Тчаки титул перешел его сыну Тчале, черной пантере. Выследив движущуюся колонну на своем корабле, черная пантера расправляется с бандитами и освобождает женщину с именем Накия. Он сообщает ей о гибели своего отца и просит быть с ним на церемонии коронации. Вместе они прилетают домой. Ваканда – красивый величественный город. Принца встречают его мать-королева и сестра, принцесса Шури, ученый и изобретатель технологий Ваканды. Тем временем в Лондоне из музея Великобритании Улис Кло и Эрик Киллмангер похищают сделанный из вибраниума артефакт. Приходит время церемонии. Тчала должен доказать, что он достоин быть королем Ваканды. Для этого он выпивает напиток, лишаясь силы и ловкости пантеры. Никто из других племен не решается на поединок, но на церемонию заявляется вождь горного племени Мбаку. Он недоволен, что технологиями Ваканды занимается девчонка, принцесса Шури, и хочет оспорить право принца на трон. В битве Тчала выигрывает, его провозглашают королем. После, гуляя с Накией, король Тчала просит ее остаться в Ваканде. Она же просит его помочь другому миру, предоставить помощь, доступ к технологиям, убежище тому, кто нуждается, как это делают другие страны, но больше. Тчала же боится, что если другие страны узнают, чем владеет Ваканда, они могут потерять все, что у них есть. Разведка Ваканды узнает, что из музея Великобритании украли неустановленный вакандский артефакт. Улис Кло уже нашел покупателя, американца, готового купить вибраниум. Тчала немедленно вылетает. Он хочет поймать вора и представить его суду Ваканды. В Южной Корее Тчала со своими спутницами приезжает в ночной клуб. Тут король встречает старого знакомого, агента Росса из Щита, который и является покупателем. Сюда же заявляется Кло со своими телохранителями. Акаю случайно раскрывает. Отсюда начинается погоня за вором. Разрушая автомобили одну за другой, черная пантера наконец ловит Улиса Кло. Пощады, король! На допросе злодей рассказывает агенту Росса про Ваканду и ее тайны. В переулок заезжает фургон. Подельник у Кло, Эрик Киллмангер, подрывает стену и открывает огонь по агентам. Пока все прячутся от выстрелов, Улиса Кло забирают и увозят. Тут выясняется, что Росс смертельно ранен в позвоночник.
король решает забрать его в Ваканду и исцелить. Когда злодеи добираются до места, Киллмонгер убивает всех, кто с ним был, включая Кло, в надежде попасть в Ваканду. Король Тчала заходит к Зури и расспрашивает его о своем дяде Нджобу, так как заметил у нападавшего такой же перстень, как у него. Зури говорит, что король Тчака спас ему жизнь, убив своего брата Нджобу, предавший свой народ. Также у Нджобу оставался ребенок. К границам Ваканды подходит Киллмонгер, взяв с собой труп Улиса Кло в качестве подарка. Его задерживают и приводят к королю. Киллмонгер заявляет, что он сын Нджобу и претендует на трон по кровному родству, тем самым вызывая короля на поединок. Также он уверен, что оружие Ваканды поможет афроамериканцам в сопротивлении. Тчала принимает его требования. Эрик Киллмонгер решительно настроен на победу. Этот бой становится решающим для Ваканды. В нелегком бою Тчала получает серьезные ранения. Перед последним ударом Зури останавливает клинок недруга и признается, что в смерти его отца виноват он. Вместо жизни Тчалы Зури просит забрать его жизнь. Киллмонгер убивает Зури, а также сбрасывает короля со скалы. Другим племенам остается только подчиняться новому королю. Накия под угрозой смерти выводит из города мать и сестру Тчалы. Также они забирают с собой агента Росса. Киллмонгер выпивает снадобье и принимает силу Черной Пантеры. После отдает приказ сжечь все цветы. Накия незаметно прокрадывается и успевает сорвать один цветок. На собрании новый король собирается стать завоевателем и разослать оружие по всему миру, тем самым вооружив другие народы. Вождь приграничного племени в Каби поддержал его идею. Накия же идет в горы, к племени Джабари, чтобы предложить цветок вождю Мбаку. Оказавшись на месте и предложив силу пантеры, вождь, ничего не сказав, просит их проследовать за ним. Увидев израненного Тчалу, мать растирает цветок в сосуде и вливает ему в рот. Тчала, поговорив с духом своего отца, исцеляется. Поблагодарив вождя Джабари за помощь, Тчала просит у него войска, чтобы отвоевать трон, но Мбаку отказывает ему. Из шахт Ваканды уже начали вывозить оружие. Тут появляется Тчала и останавливает вылетевший корабль. Киллмонгер приказывает продолжить вывоз, а в Каби атаковать своего неприятеля. Идет ожесточенная битва между воинами пограничного племени и королевской стражей. Проникнув в технологический офис, агент Росса, дистанционно управляя кораблем, начинает преследовать и атаковать загруженные корабли, не пуская их за границы Ваканды. В решающий момент битвы на помощь приходит племя Джабари. В непростой схватке между пантерами Тчала находит уязвимость в костюмах и вонзает в сердце Киллмонгера его же клинок. Умирая, он просит похоронить его в море. Спустя некоторое время Тчала предлагает миру свою помощь и технологии Ваканды. Ашури пробуждает Баки после заморозки. Спасибо за просмотр этого ролика. Ставьте лайки, если вам понравилось. Подписывайтесь на наш канал. Всем пока-пока!